Сделали ремонт в однокомнатной квартире в ЖК Дарград, 36 квадратных метров. Сделали ремонт под ключ. Скажите, пожалуйста, как вам понравился ремонт, что понравилось больше всего, все ли удовлетворило, либо были какие-то претензии к нам? Нет, претензий к вам не было. Нам все действительно очень понравилось. Ремонт шел, как и запланировано, 30 дней. Вот. Все замечательно. Мастер вообще супер, потому что все настолько идеально, скрупулезно. Прям молодец. Не могу ничего сказать. Все замечательно. И подобрано все очень со вкусом. Подборщицевых материалов нравится? Очень. Да, ну что, я как раз добавлю, было полное доверие мастеров к работе, то есть даже практически Мы не собирались, да. Мы полностью доверили выбор вам. Да, и мы очень благодарны вам.